Всем доброй ночи, друзья мои. Я сегодня хочу подарить женщинам очень необычный ритуал и очень древний. Этот заговор и этот ритуал передаются на самом деле по видовскому роду. И очень-очень редко очень избранным людям представители этого рода могут подарить данный ритуал. Я не скажу, что я нарушаю какое-либо правило, потому как прежде чем дарить такие ритуалы, могущественные, сильные ритуалы, я, естественно, задаю вопрос подсознательно и получаю ответ. И только с одобрения душ тех самых ведьм, которые оставили на земле этот ритуал своим потомкам, и которые передали мне потом, только после того, как я понимаю, что они мне позволили, разрешили, я дарю этот ритуал. Это очень сильно уникальный ритуал, и раньше делали только ведьмы. Можно ли делать простым людям, то есть женщинам? Да. Но только тем, которые на моем канале хотя бы год. Только этим женщинам я позволяю делать этот ритуал. Если те, которые не изучили, не поняли ничего, еще ничего не применили для себя, возьмут просто и сделают, у них не получится. Вы должны для начала понять полностью то, что я говорю людям, то, что я дарю, о чем мы с вами говорим, к чему мы идем, для чего это все нужно. Делать ритуалы, чистки на удачу. Только после этого, укрепив свою женскую суть, свою женскую силу, вы имеете право делать этот ритуал. Это очень древний ритуал. Есть несколько версий этого ритуала, но все они тайны за 7 замками, все они в семьях ведьм, и мало кому удавалось этот ритуал приобрести, вообще получить. Один из древних вариантов этого ритуала, по разным версиям этому ритуалу, этим словам более 3000 лет, вот один из этих древних ритуалов мне передала женщина, которая жила в Иране, сейчас живут ее дети, внуки. Мы познакомились с ее внучкой, общались. И когда она показала своей бабушке мою фотографию, вы знаете, сколько, скажем, людей, потомков таких родов мне отправляли и старинные книги своих бабушек или дедушек, и атрибуты, и украшения. Некоторые я вам показывала, некоторые были подарены мне еще давно, до того, как я вообще начала вести свой канал в соцсетях. Так уж везло мне. Так уж получалось, что люди, владеющие этой силой, либо на старости лет со мной виделись, и мне становились для меня в какой-то мере наставниками, оставляли мне свои книги теней и что-то говорили, объясняли, либо их потомки передавали мне. И вот эта женщина, она бабушка моей хорошей знакомой. Может быть, она меня слышит сейчас. Зовут ее Мелине. Одно время, первое время она писала мне, когда у меня был канал, может, где-то 7-8 лет назад. Потом как-то мы с ней потеряли связь, она должна была переехать в Америку, может, переехала. Может, она меня услышит, выйдет на связь, я буду очень, очень рада.
Так вот, у Мелине бабушка была наполовину армянка, наполовину персиянка. И жили они корнями, и сейчас живут у них родственники в Новой Джухе. Это Персия, Иран. Объясню для тех, кто не знает. Во времена нашествия Шаха Аббаса Шах Аббас переселил насильно из области Джуха в Армении купцов, мастеровых. Это были очень богатые люди. И он их просто с корнями вырвал и отправил в Персию, область Фарья. И там они создали свою общину, назвали Новый Джуха. Потом это стало городом, районом. В общем, вот это целая область Новый Джуха. Это есть... Там в основном армянские переселенцы времен Шаха Аббаса. И вот бабушка Мелине наполовину армянка, наполовину персиянка. Мамина мать, то есть ее бабушки была персиянка, и она не просто была персиянка, она была из рода Пехлеви. Это древний род, Пехлеви, Пехлевиды. Значит, до сих пор вообще на Востоке слово богатырь или воин называют пахлеван. Вот из этого рода их прабабушка. И она занималась магией, потом передала по линии матери, то есть дочери. И ее бабушка Ануш, которую персы называли Ширин, что, в принципе, одно и то же имя, означает «сладкое» в переводе. Вот Ануш попросила передать мне некоторые такие очень старинные, древние, редкие работы, которые мало кому можно доверить. И она мне через свою внучку отдала вот этот ритуал. Это североиранский язык, язык Пехлеви. Поэтому есть определенная, то есть разница в наречиях. Но те, которые владеют фарси, а на фарси разговаривают персы, на фарси разговаривают таджики. Кстати, слово таджик означает, я уже говорила вам, да, от слова тадж, что означает корона. Коронованные или из коронованных в переводе. Потому что вот эта часть, Гюлистан, значит, дальше идут ближе к Афганистану, эта земля была царской, коронованных особ, то есть персидских монахов. Сначала были ахемениды, потом саманиды, потом сасаниды. И вот эта часть была их земля, коронованные, царские земли. Вот народ, который там жил, они были в основном воинская каста, то есть вот такой костяк воины, да, армии иранских шахов. И их назвали таджики, коронованные, то есть высшие среди всего народа. Так вот, вот эти народности персидского происхождения, они могут понять с некоторыми разницами. Наречий иранских несколько десятков. И потому, если есть какая-либо разница, это не имеет значения, если кто понимает язык. Можете произносить так, как вы слышите. А теперь к ритуалу. Вообще ритуал этот называется кусигурк. Гурк – волк. А первую часть говорить не буду. Догадайтесь сами. Но оно именно так в народе и называется. А почему? Я хочу вам сказать, что я долго думала, подарить, не подарить, каким образом это сделать. Но поняв, сколько женщин нуждаются в этом, нуждается в соединении с мужчиной, да, в создании пары. Чтобы отдельно каждой из них не объяснять, как и что, я решила одним махом, как всегда, дать ритуал и помочь одиноким женщинам обрести пару. Вы эту пару обретете. Более того, за вами будут
бегать толпы мужчин, из которых вы можете сделать себе выбор, сколько бы вам ни было лет. Но, еще раз говорю, женщины, которые меньше года на моем канале, не беритесь это делать. Может, у вас и получится, но не так, как хотелось бы. Если вы реально хотите нормальную человеческую жизнь устроить, отношения, не просто временные какие-то непонятные случайные встречи, то для начала изучите мой канал. Делайте чистки, делайте ритуалы на деньги, встаньте на ноги, улучшите свое женское начало. Только после этого уже полностью готовы к семейной жизни или к тому, чтобы у вас были долговечные отношения, берите и делайте этот ритуал. Мне не раз и уже отправляли определенные части тел животных, которые нужны в магии. И я уже не раз вам объясняла, что для чего нужно. Но сейчас я не буду показывать основной атрибут и объясню вам почему. Потому что, сами понимаете, во-первых, нас смотрят несовершеннолетние дети. И я, когда мне отправляли, я уже показывала этот дар. Во-вторых, это очень сильный ритуал, и когда ты проводишь даже в учебных целях, оно срабатывает. Эти ритуалы берут огромную силу, энергию, они нелегко мне даются, чтобы я вам дарила. И ритуалы, они срабатывают. И поскольку у меня нет нужды для того, чтобы за мной шли толпы мужчин, то, естественно, этот атрибут как бы мне здесь сейчас не нужен. Но вам объясняю, что вам нужно для этого. Во-первых, вам нужно заказать вагину волчицы. Но заказать у людей, которые в этом что-то понимают, ну, по крайней мере, если они это продают, если это охотники, это должна быть волчица молодая, не старая. И вам нужно заказать талисман, который персы называют тумор. То есть этот талисман для привлечения мужчин делается таким образом. Заказывайте у людей, которые честно вам продадут вот эту часть волчицы, то есть вагину. И она должна быть молодая, желательно не рожалая. Желательно, но если родила, это не страшно, в принципе, если она молодая волчица. Но желательно вот именно так, как я вам говорю. Следующий ваш шаг. Вы это купили. 6 ночей к ряду делайте следующий ритуал. Стелите черную ткань на алтарь. Время должно быть темное, время суток ночь. Луна должна быть растущая. Это ключ. Это ключевые моменты, которые вы должны исполнить, если вы хотите, чтобы получилось, как вы хотите. Итак, красная ткань на голову накинуть или красная шаль. 3 красные восковые свечи. 1 большая восковая свеча. Черный алтарь. Ночь. Время ночное, сумрачное, темно. Луна растущая. Большая черная свеча. 3 маленькие восковые свечи, красные. Читайте 6 дней кряду. Рассчитайте таким образом, чтобы до полнолуния 6 дней назад отчитайте и читайте до полнолуния. В полнолуние заканчивайте. Дальше. Зажигайте свечи. 3 красные свечи зажигайте. Читайте
столько раз, сколько вам лет. Потом оставляйте красные свечи догореть. Черную свечу нужно потушить для того, чтобы использовать в следующий раз в ритуале. Огарки свечей красных собирайте отдельно. Следующую ночь точно так же эту черную свечу зажечь, положить вагину волчицы на алтарь, точно так же, как и первый день. Читать столько раз, сколько вам лет. Красные свечи догорают, черную свечу нужно потушить. Не дуть, а потушить косильником или пальцем. И черную свечу прячьте. 6 ночей кряду прочитайте. На 6-ю ночь черная свеча должна догореть. Вместе со всеми огарками, собранные за 6 дней, выносите на следующий день с красным вином, открывайте бутылку, выливаете половину под дерево, ставите. Эти свечи просто в каком-нибудь платке, там завязанном, неважно. Значит, нужно положить на землю, положить столько монет, сколько вам лет, и привязать к дереву, к ветке дерева, этого дерева, красную ленту. И говорить, как сказано, так и сбудется. Отвернитесь, уходите. Приходите домой, уже наговоренную вот эту часть волчицы красной нитью с 2 сторон зашивайте. Ну, просто делайте так вот, как бы укрепление с 2 сторон. И привязывайте к руке. Привязывайте к левой руке так, чтобы под мышкой носить. Это вам нужно будет по ночам привязать, лечь спать. Утром носите в красном мешочке с собой. Если вы из дома не выходите, в таком месте, скрытом только где ваши вещи, там положите. Если выходите, нужно носить в сумке. И так нужно делать определенное время, пока мужчина не появится. Ну, естественно, ночью ложите, значит, держите, ложитесь спать. Как только начнут появляться мужчины, как только начнут появляться, много мужчин, и у вас будет выбор среди них, вы можете просто носить в сумке, больше не привязывая по ночам. Если выбор вас не устроит, если будет не тот, который вам нужен, значит, повторите этот ритуал. Можете повторить этот ритуал каждый месяц, пока не явится тот самый мужчина, который вам нужен. Но вокруг вас появится огромное количество мужчин, среди которых вы можете сделать выбор. Объясню почему. Потому что мы с вами связываем себя с эгрегором волка, волчицы. Вокруг волчицы огромная стая. В этой стае много самцов. Но у нее есть своя пара. Однако каждый из этих самцов мечтает совокупляться с ней когда-нибудь, когда самца не станет, чтобы родить свое потомство от нее. Она под защитой волков. И она всегда будет пользоваться вниманием и успехом, если даже она одна, или она уже мать стаи, неважно. Это волчица. Это делалось много тысяч лет, со времен еще зороастризма, для привлечения мужчины в жизнь женщины. Это делали ведьмы. Это давали делать женщинам отдельно домой. То есть, самим. По-разному. Я вам сейчас дарю такой секрет, который мало кто знает. И вы нигде этот ритуал не найдете. Так вот. Когда у вас появится мужчина, откупитесь таким образом, каким вы хотите. Можете откупиться, отдавая кому-либо дар. Можете откупиться, отдавая на алтарь дар. Можете откупиться, кому-то покупая, не знаю, вещи, одежду какой-то семье, которая трудно живет. Своим подарки, как откуп, не считаются. Мужчина появится,
эту часть волчицы выкидывать не стоит. Оставьте у себя. Он будет привязанный к вам столько, сколько вам хочется. Еще раз повторяюсь, кто имеет право делать этот талисман для привлечения мужчин? Те, которые у меня уже давно и знают, чего хотят. Случайным женщинам такое делать я не рекомендую. Потому что вокруг них соберутся мужчины. Оно сработает в любом случае, но не те, кто ей нужны. Итак, начнем. Я думаю, что я все сказала. Если я что-то забыла, естественно, я внизу, когда мы полностью напишем ритуал, я обозначу. А пока что я думаю, что я сказала все так, как нужно делать. Это сложный ритуал. Но оно того стоит. Потому что если вы одиноки, вы больше одинокой не будете. Кудрати гурк, бамандех, кудрати шумо, пушидан, зебойро пушет, овардан, мардро биор, барои ишк, ва издивоч. О худоян, баман кёмак кунет, баман ишх дех, кудрати гурк, мардхоро гирт, оварат. Гурк зани, гургро мечуят. Мардиман маро мечуят. Мимкин аст. Кудрати гурк, бамандех, кудрати шумо, пушидан, земойро пушет, овардан, мардро биор, барои ишк, ва издивоч. О худойон, баман кёмак кунет, баман ишкех, кудрати гурк, мардхоро гирт, аварат. Гурк зани, гургро мечуят. Марди маро мечуят. Мумкин аст. Еще раз. И попрошу 500 раз не писать. А где ритуал, где, когда. Время найдет Яна, она в ближайшие дни всегда выкладывает. Она все напишет. Вы пока соберите все, что нужно. Это не к спеху. Кудрати гурк. Баманде. Кудрати шумо. Пушидан. Зебойро пушет. Овардан. Мардро биор. Барои ишк. Ва издивоч. О худойон. Баман кёмак кунет. Баман ишкге. Кудрати гурк. Марторо гирт. Аварак. Гурк зани гуркро мечуят. Мардиман маро мечуят. Мумкин аст. Кудрати гурк. Баманге. Кудрати шумо. Пушидан. Земойро пушет. Овардан. Мардро биор. Барои ишк. Ва издивоч. О худойон. Баман кёмак кунет. Баман ишкге. Кудрати гурк. Мардхоро гирт. Аварат. Гурк зани гургро мечуят. Мардиман маро мечуят. Мумкин аст. Кудрати гурк. Баманге. Кудрати шумо. Пушидан. Земойро пушет. Овардан. Мардро биор. Барои ишк. Ва издивоч. О худойон. Баман кёмак кунет. Баман ишкге. Кудрати гурк. Мардхоро гирт. Аварат.
Гург зани гургро мечуят. Мардиман маро мечуят. Мимкинаст. Кудрати гург. Баманге. Кудрати шумо. Пушидан. Зебойро пушет. Овардан. Мардро биор. Барои ишк ва издивоч. О худойон. Ба ман кӯмак кунед. Ба ман ишк ке. Кудрати гург. Марторо гирд. Аварад. Гург зани гургро мечуят. Марди ман маро мечуят. Мумкин аст. Еще раз прочитаем. Кудрати гург. Ба манге. Кудрати шумо. Пушидан. Забойро пушет. Овардан мардро биор. Барои ишк ва издивоч. О худойон. Ба ман кӯмак кунед. Ба ман ишк ке. Кудрати гург. Марторо гирд аварад. Гург зани гургро мечуят. Марди ман маро мечуят. Мумкин аст. Итак, друзья мои, заговор, которым по разным предположениям более 3000 лет, как говорили, а может и больше, потому что корнями уходит зороастризм, времена поклонения тотемам, волкам и так далее. Силой волчицы, ее привлекательность, ее энергии. Это все вам поможет найти свою пару. Если честно, вы даже не представляете, какая энергия уходит от меня, когда я вам дарю такие сильные ритуалы, такие просто запретные, закрытые ритуалы. И иногда вот всякая всячина, на которой бывает, что тратишь энергию, это все происходит из-за того, что я расплачиваюсь за то, что отдала людям. Но я не против. Берите, делайте. Только прослушайте внимательно, как и что нужно делать. И сделайте правильно. И у вас работает точно так же, как и работают все остальные ритуалы. Удачи вам и семейного счастья. Почему бы и нет? Каждой женщине хочется настоящего друга рядом. Пусть у вас будет настоящий друг, как тот самый волк, который свою волчицу бережет, любит. И всю жизнь с ней рядом хранит ей верность. А чтобы этого волка выбрать среди огромной стаи, то у вас должен быть выбор, право выбора. Не хватать любого, а ждать, смотреть. Вот для этого я и дарю вам этот ритуал. Это очень сильный ритуал, и подходите к этому ритуалу очень серьезно. И делайте все правильно, если вы хотите, чтобы у вас появился мужчина. Любимый, настоящий и опора. Всем удачи!